Ходили слухи, что, сбегая из Казахстана, Виктор Храпунов увез с собой на самолете сотни миллионов долларов в виде барахла и чистого кэша. Обустроившись на берегу Женевского озера, Виктор Вячеславович стал оппозиционером, борцом за справедливость. Выглядит все это довольно комично, учитывая то, что на родине Храпунов когда-то входил в ближний круг первого президента. Если верить воспоминаниям Храпунова, сам он воровать не хотел, но якобы не смел ослушаться Назарбаева. Проблема в том, что выглядит это все сомнительно. Очень многие откровенные ворюги после того, как бегут из своих стран, пытаются предстать борцами с кровавым режимом. Вспомните Рахата Алиева, который после скандала с убийством банкиров резко сменил прическу, нацепил бабочку и стал направо и налево раздавать интервью либеральным СМИ. Или последний скандал с российскими банкирами Железняком и Леонтьевым, которые сначала украли деньги вкладчиков, а потом с помощью наследников Навального из ФБК пытались предстать борцами с кровавым путинским режимом.